Так, у нас новое окно на балконе. Профиль Рехао 70-й. Зигения фурнитура. Проблема в том, что при открытии створки такой ужасный скрип раздается из верхней петли. Итак, пересобрал верхнюю петлю. Вот эти вот пластиковые накладки поменял местами. На вид были одинаковые, все с ними в порядке. Немножко поднял по верхней петле, потому что вот здесь вот зазора не было. То есть она лежала на нижней части. Но после того, как поднялся, все равно скрипело. Потом вот поменял накладки. Сейчас у нас тишина. Ничего не скрипит. Ни медленно, ни быстро.